Вчера приехал на эвакуаторе, помпа потекла. Это Nissan Caravan, мотор Z30. Сейчас снял помпу, для этого снял компрессор кондиционера, выкрутил болты все и гайки. Обязательно нужен вот такой вот ключ на 12. И так, где у меня здесь трещотка нужна с головкой на 12. Вот такой переходничок и вот такой.